что, друзья, вечером вам в ленту февральского, зимнего. Ничего не меняется с приходом снегопадов, все остается на своих местах. Так что поедем домой по снегопаду, по пробкам. Вот там за кадром смотрю канал «Будни тракториста», как убирают кукурузу, снег. В ролике октябрь, у нас февраль. А мы потихонечку выдвинулись. В общем, домой еду с работы. Сегодня аж 2 телефонов. Короче, на нас прилетел к нам циклон Ольга. Сегодня передавали очень много аварий на М8, на М4, большие завалы, по 20 машин, даже, к сожалению, есть жертвы. Ребята, тяжелая зима, непростая зима, надо аккуратнее быть. Пробки большие, поэтому сейчас я выдвинусь в сторону южной окружной дороги. Будем пробираться через проклятый платный мост. Такой контент вам, ребят, никто не покажет на ютубе. Рязанский платный проклятый мост. Опять его будут проклинать все дальнобойщики России, которые проезжают мимо. Так что мой контент самый огненный в этом плане, да? Хотя не знаю, может кто-то еще покажет про этот дурацкий мост платный. Его, конечно же, не чистят. И самое интересное, я тут подъехал, короче, позавчера я ехал там. Время без нескольких минут 7. Уже я не успел. Без нескольких минут 7 было. И оплату принимают на этом мосту. Ну, карточка, чтобы ее пополнить, после 7. То есть вы, говорит, можете подождать. Ну, нормально, да, можете подождать на мосту. То есть я должен был постоять на мосту несколько минут, чтобы потом оплатить, пополнить карту. Не, ну, естественно, делать я так не стал. Я оплатил без карты. Без карты вышло на 10 рублей дороже. Вот сегодня я думаю, что я как раз туда к 7 приеду. На платный мост, чтобы оплатить свою карту. Но это будет фантастика, если я там буду раньше 7. Я вам так скажу. Потому что город у нас стоит в вишневых пробках. Можно, конечно, плюнуть, поехать через город, но это будет дольше. Там за кадром веселая бригада. Серега с Лехой. Это серия 23 октября, по-моему, они говорили там. Там сегодня у нас, ребята, 18+. В плане. Так, куда ты бежишь через дорогу? Куда ты несешься? Люди, берегите свое здоровье и чужое имущество. Нет, ну, конечно, прежде всего надо беречь, ребят, свое здоровье и не бегать через дорогу на красную. Вы думаете, я буду стоять? Я, конечно, стоять не буду. А я поеду по выделенной полосе, ребята. Да, сегодня я такой, ребята. Едем по выделенке. Потому что так. Вот так вот. Сегодня у нас вот так, ребята. Придет штраф, значит придет. Ну и он нафиг. Надоело. Ну надоело уже. Ну здесь в самом деле надоело. Самые пробки, блин. Снег хрен опять почистили. Так что будем ехать в автобусном ряду.
Ладно, выехал я с той полосы. Немножечко проехал, перестроился назад. Не будем мы попадать под несколько камер. Не, ну кстати писали, что не приходят штрафы. Не приходят штрафы по причине неуборки снега на тех полосах. Так что чуть-чуть я воспользовался этой штукой. Хотел, конечно, уйти сейчас направо с полосы. Вот. Но смысла, я думаю, нету никакого. Попробуем, может, сейчас через город по Горького пролететь. Вот. И там выйти. Но разницы никакой не будет. Я так думаю. А у нас 7 вечера. Блин, ребят, с места трогаюсь и прям машину таскать начинает. Снег мокрый, противный. Самое противное вообще, что может быть, это вот такой вот снег, рыхлый, мокрый. Он тянет как зараза машину. Так что погода вилы, очередные вилы. Это хорошо, что ты меня решил пропустить. Потому что тормозить конкретно здесь стрёмно. А у ребят там серия, где тоже снег на полях, а не кукуруза. Куда ты, друг, блин? Ты мне так я с тобой посидею, ё-моё. Вылетаешь ты. Слушай, я что-то прям аж испугался. Шутка ли сказать, он прям передо мной выскочил, я его даже не видел. Хорошо хоть он остановился, да и я вроде как. Ну а что, я тормоз сейчас нажал, а он у меня как на лыжах. АБС срабатывает, а толку никакого. Тормозного пути вообще нету. Опасно, ребята, опасно, не бегайте так через дорогу, я вас прошу. Не заставляйте водителей страдать и самим калечиться. Особенно детей касается. Идите лучше потихоньку иди, если тебя увидят, тебя пропустят. А так вот выскакивать никто не остановится так быстро. Блин, кто-то там на аварийке стоит. Ползем помаленьку, ребят. По пробкам не поехал я, по Горького. Стану-ка я в правый ряд. Потому что и Горького стоит, и Ленина стоит. В общем, будем помаленечку пробираться и приедем. Как говорится, не с пехом приедем. Вот и вот же. Блин, только сейчас я заметил, что голова болит из-за такой погоды, блин. Как-то в работе не замечал, а сейчас прям мозги расслабились и все, и башка заболела. Давай пролетай, давай. Так уж и быть, я тебя пропущу. А то вас там очень много столпилось, там со двора народ вообще тяжело выезжает. Там выезд с торгового центра такой вот неудобный. В час пик там можно реально постоять конкретно. Ну, сейчас, конечно, все, кто едут по левой полосе, они будут перестраиваться на правую сторону. Это к бабушке не ходи просто. Так и будет. Красота, конечно, у нас в центре. Еще ничего не убрали. Иллюминация новогодняя. Елки только убрали, а иллюминацию... Не, хотя погоди, у цирка, по-моему, елку не убрали. 7 февраля. Елка у цирка стоит. Ну, правильно, это ж цирк. Но вообще красивый. Мороз... В этом году мороз не позволил погулять в Новый год, в новогодние каникулы. Очень сильные были морозяки. Да, елка стоит у цирка. Праволыбецкий красиво украшен. Просто красота. Парк красиво украшен у Кремля. Здорово, иллюминация очень красивая. И пробки красивые, тоже красиво украшены.
нечаянно выключил запись, придется теперь заново. Придется потом монтировать, да? Хотел, ребят, поехать по дороге без светофоров, но что-то туда тоже пробка стоит. Так что будем пробираться по светофорам. Блин, ё-моё, что же вы меня пугаете так все сегодня, а? Я прям дергаться начинаю. Спокойно, не психуй. Все будет нормально. Да бывает иногда, знаете, едешь, кто-нибудь так вот потихонечку выкрадется из этих, с прилегающей территории, и волей-неволей начинаешь рулем дергать, блин. Так делать не надо. Не, ну конечно, так смотришь по сторонам. Но бывает так неожиданно, кто-нибудь выкатится. Да, я не знаю, как они убирали в такую погоду. Дождь со снегом, кукурузу молотить, охренеть. Ну а что вот так вот иногда едешь в пробке, блин, можно фильм спокойно посмотреть, пока доберешься до дома. Не, бывает, кстати, фантастика, бывает проскакиваешь. Бывает прям быстро домой доезжаешь. Зимой даже вот бывало, что я за полчаса доезжал. Но это прям крайняя фантастика. Обычно зимняя дорога до дома занимает от 40 минут. Вот. Не, еще зависит от дня недели. Например, вот во вторник машин много. В пятницу машин тоже много. Вот в понедельник машин бывает мало. Причем очень интересно. В понедельник утром их мало, но когда ты едешь домой в понедельник, то их почему-то становится больше. Вот такой вот я еще замечаю нюанс. Ну что, друзья, снег закончился. Естественно, пока никого нету из уборочной техники, потому что пробки большие. И опять убирать никто не думает. Капец, машина тяжело трогается. Прям реально, прям такого давно не было. Я не помню в эту зиму, чтобы так тяжело было тронуться с места. Просто вот реальный каток на дороге. То есть он снег, а внизу лед, галимый причем. С дорогу до такой степени тут еще подмораживать начинает. Поэтому, возможно, еще вот этот момент очень плохой. Вообще посыпано. Так вот чувствуешь, что что-то посыпали. Маломальски. Хотя бы здесь машины перестали бросать вот на вот этой, на правой стороне. А то бывает прям любители кофе попить, понакидают машин, блин. Не, ну есть, конечно. Ну хотя нет, даже места есть свободные, что удивительно. Кофе, что ли, подорожало? Да, походу все подорожало. Еда и кофе. Реально, мест много свободных, прям вон. То бывает прям не притулиться здесь. Ты глянь, он горцует. Вообще капец какой-то, а. Вот так. Ну и хорош. Лучше не лететь на желтый, нафиг. Помалехочку. Здорово было, если бы еще украсили вот фонтан гирляндой у театра. Было вообще классно. Тут елку убрали, кстати. У театра елки нет. Походу елка осталась только у цирка. Ну там просто место такое красивое. Там здорово сделано. Гирлянда прям висит над всей этой площади, где цирк. Поэтому, наверное, пока оставили. Там сейчас представление начинается. Очередное новое. Может, поэтому и решили пока оставить. Цирками давно не были. В принципе, тут каждый день цирк. Блин, со второй можно просто ехать. Первая вообще не нужна в такую погоду.
ребят, все забивается, блин. Снег молотить конкретно, не знаю. Тяжело, наверное. Слушай, ну такими темпами, да, к 7 я приеду на мост. Ну, блин, расслабились, конечно, мы расслабились, снегопада не было давно. Вот, а сегодня он реально так хорошо просыпал. Сейчас уже нету снега, но он здорово так понакрутил месиво. Он такой хорошо сыпал, прям как будто подушку с перьями вытряхнули. Прям мгла была белая. Так что я представляю, что за городом было. Да. Плохая, конечно, погода. Для того, чтобы где-то быстро ехать, очень неудобно. Вот сейчас вот эта вот обезьяна там аварию сделает, блин, на автобусе на своем. Как же места надо, чтобы хватило. И встал, главное. Сам не проехал и других не пустил. Я бы тебя похлопал бы, если бы у меня руки не заняты были. Тут уже поближе к выезду с города уже меньше машинок. Вот поворачивают, даже вот хрен поворотник включит. Нахрен поворачивают, зачем ему поворотник включать? С маршрутчиками лучше не вязаться, блин. Во-первых, у них автобусы побольше, и они потяжелее. Слушай, а может нахрен не ехать на этот платный мост? Сдался он мне сегодня, а? Ай, на него не поеду. Постою я в пробочке, ну ее нафиг. Мост этот объезжать, там тоже стоять пробки на этот мост. Так что, ребят, сегодня я без моста еду. Сегодня я сейчас по нитям проеду. Ну ее нафиг. Сейчас старыми объездными дорогами с вами проскочим. И нормально все будет. Ну постоим чуть-чуть, ничего страшного. Посмотрю серию. Вот, смотрю сейчас карту. Сейчас мне только надо вот так вот сделать. В принципе, не так все страшно. Я думал, тут гораздо хуже. По крайней мере, пока нету аварий здесь. Если бы тут была авария, то тут бы, конечно, все встало. Да и Горького, смотри, как едет активно. Так что поедем сейчас здесь. Вроде там не особо-то и пробка есть. Да. Так, это пока не наш. Это пока напрямки у нас все, да? Да. Блин, а? Слушай, тут поворачивать стрёмно, машина прям тянет, а? О, Фредик стоит. Шентури. По-моему, Центури. Вот сейчас тут потихонечку мы. Нет. Нифига, мне показалось, полоса занята. Нет, третья полоса просто в снегу, ее не видно. Вот видите, где сугробы? Вот там третья полоса идет вообще на самом деле. Вот автобус поехал по правой стороне, там к остановке, как раз он по вот этой полосе и поехал. Что-то там не ладится у ребят. Да, ребят, сегодня у меня такая серия, я там значок вам выставил. Никто в обиде не был. Уж извините. А сейчас я вам покажу объездную дорогу. Немножечко пробочку пообъедем малость, да? Заодно тут по ямам попрыгаю, давно подвеску не трусил. Ну тут и без того дорога неровная, плюс еще, когда все потаяло, потом опять все замерзло, никто, естественно, не убирал, и здесь ледяные наросты.
теперь они превратились уже в ледяные снежные. Может даже немножко развернуть, если перестараться. Кстати, неплохой сервис тут есть. Мы за Нитями проезжаем, так сказать. Да, в принципе, можно было и пробку постоять, ничего страшного там. Не так все страшно, как было на самом деле, как мне казалось. Но тут, конечно, кто если будет подниматься, превратилось все в одну полосу. Раньше народ проскакивал через двор Нити, но там сейчас поставили заграждение, и так уже не проскочишь. В этих дворах еще тут застрять не хватало. О, сколько тут снега наметено. Кстати, вот этот телефон у меня хуже снимает. Что-то как-то темновато, прям реально темно. У меня тоже сырая с водой погода. Ой, лопату брать в руки вообще неохота, ребят, верите, нет? Если сейчас места не будет во дворах, нафиг поеду на платную стоянку. Надоело мне это уже все. Хотя надо посмотреть, передают морозец, можно будет куда-нибудь заехать. Снежок. А за ночь немножечко морозцем пристынет. Самое обидное, что там машины едут, а я решил объехать это место. Можно было и не объезжать, на самом деле. Но мы ж, блин, самые умные, ё-моё. Надо дай подвеску протрусить малость. А то ж мы в эту зиму ее практически не трусили. Так вот, вот видите, по целине проедем. Так вот. Что? Все для людей, ё-моё. Там еще такой запилит такие скоки, прыг-скоки тут по местным дорогам рязанским. Я называю эту дорогу крайний путь маршрутчиков. Когда большие пробки, маршрутки тут объезжают вот так вот, петлять начинают. В итоге, блин, ребятам дорогу сейчас поперекрою. Да, ты прав, теперь не успокоится. Ну, в принципе, блин, да нет, ну то, что я на мост не поехал, я не пожалел. Потому что там стоять, вертеться, что здесь, там крюк делать. Еще вдобавок ко всему. Видите, уже серия Серегина закончилась. Так, давайте я проеду вроде там. Вроде вот так вот. Но Серега в этой серии еще не переобулся, а? Маленечку катимся. Я уже еще одну серию тут Серегину сейчас буду смотреть, начинать. Ой, надо потихонечку эту Тойоту нахрен догоню. Слушай, что у меня так мутно показывает? Офигеть. Стоим, ждем.
дождя нету, походу больше не будет. Значит, тут, блин, на той неделе чуть было это. Думал, заболел. Вот как раз в тот четверг пришел на работу. Башка болит, блин, горло болит. Ночью крутило всего. Думаю, точно заболел. А потом нет. Полденечка отпросился, посидел дома. В четверг. Проспался. Чайку с малиной долбанул. Меня в такой жар кинуло. Ё-моё. Я проснулся, как будто, я не знаю, в бане был, блин. Прям реально. Еще завалился в штанах и в майке, блин. Вообще просто насквозь, блин. Аж плохо стало, блин. Аж это. Сердце как у паровоза двигатель, блин. Думаю, елки, ни хрена себе, как же так же нельзя перегреваться-то. Вот. Ничего, в пятницу пришел, блин, как огурчик на работу. Думаю, нифига себе, давно так не было, чтобы без всяких левых средств. Ну, без этих, без всяких там каких-нибудь там таблеток. Даже не прибегая к горячительным напиткам. Чай, малина, мед. Ну, много-много воды. Теплой. Даже, я бы сказал, не теплой, а такой горяченькой. И нормально. Фу-фу-фу, прошло. Горло прошло. Потом выходные, вроде оклемался. Что такое было, не знаю. Такого не было давно, чтобы прям нас хватило на один день, а потом отпустило. А то уж думал, все, блин, заболел. А может, просто где-то эта зараза засела, и сейчас где-нибудь, если лопаточкой помашешься, и опять к тебе это все придет, не знаю, посмотрим. Ну что, чуть-чуть осталось до хаты-то. Я думал, намного все хуже будет, да нет. Терпимо. Терпимо. У страха глаза велики. Немного, ребят, расскажу вообще такие вот моменты, какие каналы я смотрю на ютубе. Вообще смотрю тогда, когда есть у меня на это время. Вот, например, сейчас вот в пробке. В основном я смотрю все в пробках. Потому что в остальное время у меня нет времени смотреть каналы, смотреть стримы. Стримы вообще практически не смотрю ничьи. В стримах я предпочитаю участие принимать. В смысле, стримы только если сам делаю и принимаю в них участие. А так вот раньше так обращал внимание, посматривал бульдозера по ферме. Серегин стрим смотрю. Вот единственный стрим, который я могу смотреть, это Серегин. Канала «Будни тракториста». Вот. Ну, там не то, что смотреть, там его получается слушать больше, чем смотреть. Вот. А так, чтобы конкретно сесть и что-то посмотреть, вот только если в пробке, либо когда там, не дай бог, приболеешь, когда ты реально лежишь, у тебя там ни хрена ничего не охота, и если есть силы смотреть что-то, то да, можно посмотреть какой-нибудь стримчик или видео, там какие-нибудь каналы, да, есть такое дело. Как-то помню, год назад, в декабре, меня так здорово привалило простудой, прям так хорошо, так с температурой под 39. Вот, и очень в этом плане помог мне канал, кто смотрит Киноманию Лайв, по старым игрушкам, по всем этим ностальгическим воспоминаниям от Паши, конечно, в этом плане здорово поднимает настроение, прям рекомендую. А так, какие еще каналы смотрю? Смотрел канал, как его, Алекса Брежнева, но потом, честно говоря, отписался от его 2 каналов. Слишком много у меня таких каналов тематических. От него я решил отписаться по личным соображениям. Больше его канала не смотрю. Хотя, да, не спорю, где-то было интересно, но, честно говоря, поднадоело это все. Поэтому решил больше сосредоточиться на каналах наших ребят. Единственное, кто за бугром остался у меня, кого я смотрю, это Давид КамАЗ. И он
земляк мой, его канал я давно смотрю, лет, наверное, 10 точно. Вот. Так же, как и канал Будни Тракториста, тоже, как он только появился, так я его смотрю. Так что всем, кто эти каналы смотрит, ребят, всем привет. Какие еще? Канал Большой Груз, 40 Груз тоже посматриваю. Времени, конечно, у меня не хватает на эти все дела. Что-то нравится, что-то нет. Естественно, говорить о том, что не нравится, смысла нет. У каждого свой вкус. Даже в этих каналах какие-то видео я смотрю, какие-то пропускаю, какие-то на перемотке. В общем, так вот. У меня тоже канал вообще популярностью не пользуется. Вообще не пойми о чем канал, да, то игры, то покатушки, то, в общем, фигня полная. Так, отделать нехрена, языком потрепать. Ты не догоняешь меня, нет? Хорошо, я перестроюсь тогда. Вот опять залезаю в полосу, сразу таскать начинает. Блин, ну и дорога сегодня, капец. Так что, ребят, вот такой у меня сегодня был день после, как сказать, не день, а дорога домой после работы. Занимает она у меня практически... я машину чистил минут, наверное, 20. Не с пехом так прочистил, закрыл морду. На всякий случай. Немножко так прикрыл жалюзи. Там есть у меня подручные средства. Шланги, утеплители труб. Просто прорезал их и вставляю между решет. В общем, по блицовке. Хоть немножко машина согревается побыстрее в морозы. Ну и все, уже приехал, уже осталось мне немножечко догрести до своих загородных, как я называю, край Камчатка, блин. Опять запах какой-то нехороший с улицы идет, блин. То ли сероводорода, то ли хрен знает чем. Вот тут так они надоели, вот эти, не знаю, бизнес этот их не вонючий, блин, а? С техноплекса, блин, несет, из аккумуляторного, из нефтезавода. Хер поймешь вообще, откуда это все идет. Сам ругаться начал. Пропустим доблестных наших гайцов. Блин, конечно, ну ладно, можно было и объехать задами это все дело. Маленечко проедем. Так что, ребят, немногие каналы я смотрю, и то, когда есть время. Когда у меня, соответственно, этого времени есть на свой канал, занимаюсь своим каналом. Либо старые видосы монтирую, сейчас активно начал монтировать старые видосы, которые давно хотел выложить, но все как-то не срасталось. Про поездку в Курскую область тут летом, и там уже возвращение домой уже там. Хотя что там показывать, дорога и дорога. Так как-то без особых там нюансов. Не знаю, возвращались мы домой как раз за день до известных событий июньских. Все вы знаете, что это были за события. Поэтому как раз ехал я теми дорогами, которые потом на следующий день просто закрыли. Поэтому как-то так вот у нас получилось проскочить. Нехорошие эти все моменты, конечно. Еще раз я все эти, не знаю, провокационные, не провокационные, но так пересмотрел я некоторые ролики, некоторые новости еще раз прослушал. Тогда как-то за это внимание на этом не заострил, вот честно скажу, как-то все это то ли потом включился во всякие свои там дела, не до этого было, а сейчас так немножко пересматриваешь в голове вот этот весь, вот этот перемалываешь вот эту ситуацию, да. На самом деле все было не очень хорошо, далеко не очень хорошо. Ну да ладно. Просто Ну это уже, ребят, узнаваемая дорога. почистил. Это вот ограда. Ну как мы
посеред дороги, которую, кстати, чуть-чуть очистили. Чуть-чуть очистили, да. Есть такое дело сегодня у нас. Поедем, когда Мишка уже полный стоит. Немножко сделаем вот такой маневр небольшой. Блин, уже появляются, ребята, ледышки на дороге. Рабочая шапка. Неужели уже подзамерзать начинает дорога? Вот эта шапка, которая стоит в обед, как и куртки на мне. Значит, я буду в чистой. Она и куртка влажная. Автобусу спасибо сказал, а то он так выезжал. С прошлого Я его года уже хотел пропустить, а он меня пропустил, так что спасибо ему. Может быть, стоит сегодня А куда мне тормозить? Уж, блин, разогнался. послушать. Может, ведь проблема что начнется. Два комбайна, блядь, не буду ни сюда у меня. То я улез. Так, ладно, ребята. Сейчас вам, наверное, запечатлю уже последние штрихи двора. Такой вот денечек. Среда сегодня у нас была. Пока еще продолжается, но рабочая среда уже закончилась. Так, а что тут у нас? Ну, тут тоже вот расчистили вот эти сугробы, которые были наваленные. Ну, по крайней мере, хоть можно и проезжать стало, поворачивать на этот. Малый, наверное, чистит. Ага, чистит себе местечко. Да хотя, что там расчищать? Стал бы так, да и все. Там снег-то навалило, ё-моё. Не тот снег, чтобы вот так чистить. Не, ну если размяться, то пожалуйста, да. Это я сам иногда не против размяться малость с лопатой. Даже бывает, даже, честно говоря, какое-то даже удовольствие получаешь. Знаете, такая физическая усталость, когда есть небольшая, то как-то и успокаиваешься, блин. Так что иногда лопатой помахать это даже полезно. Но, честно говоря, сегодня я не хочу это делать. Блин, стойки на морозе скрипят, ё-моё, все скрипит, блин. Все запищало. Там еще снега налипло, наверное, снег трется. Наши муравейники. Здесь, может быть, будет какой-нибудь тракторок чистить. Но здесь особо не наваливать снега. Тут вот у нас бывает ветрено, и дом закрывает как бы вот этот момент. А вот там вот с той стороны, там где пятиэтажка, там да, там реально может навалить так конкретно. Блин, все скрипит, ё-моё. Ну там есть на моей парковочке, которую мы чистили там с ребятами, там есть местечко. Сюда можно, в принципе, встать вон, загнать за Нивой. Ну, придется ехать на свою парковочку, сейчас там будем. Сегодня туда парканемся, хотя снега там хорошо намело, я не знаю, залезу я туда, нет. Могу, кстати, не залезть. Сейчас посмотрю, а то придется за Ниву проезжать. Ух ты, ё-моё, не, я сюда не залезу. Тут, во-первых, машину поставили. Хюндайчик стоит, и я сюда не пролезу. А хотя там он место есть, блин, если бы он чуть-чуть бы назад проехал бы. Чуть-чуть бы он назад проехал, я бы залез бы. Так что поедем. Так, тут аккуратно, блин. Тут сейчас можно встать и не тронуться потом. Я тут уже много раз буксовал. Хорошо намело, кстати, здорово. Тут мело здорово в нашем крае, в наших краях. Давай я проеду. Короче, поеду я стану на сторону на свою, там снега меньше намело. Вот. Как это называется у летчиков? Заход на второй круг. Поехали, да, приземлимся сейчас. Заход на второй круг, да, сброс топлива, блин. Но у нас сброса топлива не будет. Ё-моё. Так. Ну что, давай тогда попробуем. Попробуем сюда забраться. Чик-чик-чик. Не, ну тут-то мы заберемся.
что я хотел. Так вот я хотел проехать. На всякий случай. Может кто сзади станет. Че я хотел носом стать, развернуться. Говорю, снега тут немного наметает, нормально. Сейчас стану вот так вот, чтобы с утра выскочить можно было. Там вот наметает больше, там он около электробудки намело снега нормально, прям хорошо так. А тут вот даже место оставлю, может кто-нибудь еще заедет станет передо мной. Так, малехочку вот так вот стану. Что-то заглох-то. Ну там я бы вот стал бы с той стороны, но там, блин, из-за сугроба проезда. Короче, все. Хорош. Такая вот, ребята, зима веселая у нас, да, трудовая. Короче, я пошел отдыхать, ребята. Всем спасибо за просмотр. Всем хорошей зимы. Хорошего настроения. Чем еще пожелать? Денег, здоровья, я не знаю. Короче, ладно, услышимся. Пока.